Всем конец! Хай, с вами English. Я снова здесь. Снова с сиськами. Наконец-то у него ничего не расстегнулось в первый раз. А у меня... Нет, у меня расстегнулся коленный сустав. Болит. У нас сейчас английский, у нас нет учителя. Здесь освещение говно, поэтому у меня лицо как говно какое-то. Наконец-то она нашла себе нормальный лимит. Она ходила с каким-то желтым. В общем, у нас учительница вышла минут на 20 за журналом. Мне кажется, она вообще свалила от нас. Нормально. У нас сестра. Всем конец! У нас сейчас физика, хотела сказать, геометрия будет. У нас пришла учительница. Контрольная. Что, не знаю? Что, тупая? Я хочу кушать, но деньги наши у Сашки, а Сашка это Катин братик. Вот. А эти клуши хавают, я тоже. Катя, пойдем найдем деньги. Да мне стрёмно к нему ходить сейчас. Мне нужно физику найти. Это опять наш темный коридор, и мы идем в поисках денег. Мы нашли похавать. И будем нажрать живот. Хотите чая? А, снимай, да? Который снимает или будет потом снимать? Снимает. Сейчас один или потом? Работает, да? Давай оригинальное приветствие. Спонсор нашего показа — водичка ручеек. У нас сейчас будет контрольная по физике. Во-во-во. Все готовятся. Типа все умные. Даш, ты умная? Да. Нет. Когда видишь ты. У нас вечно, когда мы пишем контрольную по физике на 2, мы идем сюда танцевать. Водичку куда включаешь? Я набил твое имя. На самом-то деле летели тебе цветы. У него нет... Да, у нас доска чуть-чуть говно. Можно было на электронном писать, ну да ладно. Почти. Ай, ты мне... Мне не прикалывается. У нас русский. Ой, ты думаешь, только были на 20-м упражнении. Домашний. В общем, чем же нам еще заниматься на русском? Он отклонил. В общем, у нас идет урок, и даже Жанночка такая снимает прямой эфир. А это я. Типа, всем привет. Наш учитель. На полурока опоздал. Скажи, я физику дописывал. Кирилл, где ты был? Теннис играл, я ему скажу. Я мужик, я все делаю. Чё б на уроке не разжигать костюм? В общем, если вдруг у вас судорога, делайте вот так. Я не хочу идти на общество. Мы же не пойдем на общество. Когда закончился урок, мы идем прогуливать общество. Ай, понос. Да, я не хочу туда идти вообще. Но оно считается незаконченным. Вы должны еще... Сейчас придет Андрюшка. Высшее образование — это пойти в Кильдим и закончить его. Там вообще у них больше. Так, третья ступень. Андрюшка нас на уроке кормит. Кирюшка, Кирюшка кормит нас. чтобы мы не рассказали Андрюшке. И вы в дипломе получите специалист. Нас на уроке кормит Кирюшка. Потому что он получит много чего от Андрюшки и Матя. От имхо. Высшее образование — это Кильдим. Да, мы пойдем сейчас в Кильдим, в наш. Нас только туда и примут. Записывайте сегодняшнее число. Нас кормят конфетками.
образование вот последнее, что у вас было. Что значит не приоритет? Система знаний. Катя, иди сюда, давай, деньги сыпятся с небес, тебе нравится, а помоги мне прямо сейчас от них избавиться. Это самый грязный движ, тебе нравится. Мам, прости! Мы разжигаем костер на уроке русского языка. Моя любимая русский язык. Давай, что мы там говорили, Катя? Гуманитарий. Нет, мы с ней вместе говорили. Что мы? Это... В голове мои туманы, маны. Утекла любовь из кармана. Всем привет! С вами мы! И опять Дракула, значит, с вами я. У меня растянулась куртка. Здрасте. Да, слава богу, не лифчик. В общем, я не пошла в школу, потому что я болею. Это я думала, то, что у меня голос, как у бородатого кавказца Магомеда. В общем, и мы сейчас идем вдвоем в спортзал, но там мы еще встретимся с несколькими девочками, которые входят в нашу банду. Вот. И так как я только что вышла из дома, я покушала, я опять хочу кушать. Обоссысь, кто тебе мешает? Да ты. Пятерочку заходить будем? Да, конечно, надо чем показать нашу достопримечательность. Точно. Наша достопримечательность. Мы идем брать. Смотри, какие красивенькие. Я тебе подарю на Новый год пакет. Спасибо. В общем, это какие-то фитнес-штучки новые, инвентарь нам принесли. А я тоже такой сильный. Катя напялила Дашу на ботинок. Круто. Это мой муж. Муж? Кать, переломишь. Бля, мальчик. Все нормально. Просто сейчас потолок свалится. Как Милена ходит в спортзал. Снимай, я тут всего 15 килограмм. 15? А веска 20. Тихо, веска не отпускай. В этот момент мальчик и Милена. Мальчик, Милена. Кать. Видите сходство? Мальчик. В общем, смотрите, здесь есть фикус, который мне очень нравится. А Катя мажет своими ногами культяпками. Это ножницы какие-то у тебя очень странные, что ли? Я бы такими не резала. Чем мы занимаемся вечером? Блин, не видно, но Даша запрыгнула на Катю. Блин, не видно. Анжел, как дела? Все плохо. В соседнее село на дискотеку. Валим, Даша. О!